Приветствую всех! В этом видео мы посмотрим, как сделать таймер, срабатывающий по событию. Он будет начинать отсчет заданного количества дней после того, как его активирует внешний механизм, после чего таймер сработает и запустит следующий механизм. В этом примере мы будем управлять подъемным мостом. У нас есть мост, у нас есть переключатель, запоминающий состояние. Видео про данный механизм есть на канале, ссылка будет в описании. Есть также водяное колесо с вагонеткой, это источник энергии. Видео про данный механизм также есть на канале и тоже будет в описании. И сейчас мы будем строить сам таймер. Предварительно у нас данные механизмы частично подключены. И у нас все нажимные пластины подключены к шестеренке переключателя состояния, которое его активирует. В данном случае это левая шестеренка. То есть у нас после активации левая тяжка наедет на нажимную пластину и будет поднят мост. Пока переключатель состояния не окажется сброшен, мост будет в поднятом состоянии. Начнем ставить таймер. Что нам до этого понадобится? Нарисуем рельсы. Рисуем прямой участок. Удаляем самую правую клетку. И справа делаем поворот на 180 градусов, чтобы получилась развилка. Теперь нам надо, чтобы дворфы их вырезали в полу. Пока дворфы этим занимаются, установим механизмы. Нам нужно два механизма, которые будут управлять роликами таймера. Ставим их через одну клетку и между ними установим штангу. Также нам потребуется точка остановки. Она будет справа снизу, перед входом в помещение с максимальным сопротивлением. Установим также дверь, чтобы иметь возможность ограничить доступ в это помещение, если мы не хотим, чтобы дворфы запускали механизм. И нам также надо установить два ролика на этот маршрут. Первый будет направлен вправо со средней скоростью. Мы его устанавливаем под левой шестеренкой. Второй будет направлен влево, также со средней скоростью. Он будет под правой шестеренкой и занимает он две клетки. Вторая клетка будет на развилке. То есть они направлены друг в сторону друга. Теперь добавим сюда вагонетку. Пока просто ставим точку остановки на физическую точку остановки. Привязываем какую-то свободную вагонетку. И правила для нее мы настроим позже. Нам нужно установить нажимную пластину таймера. Она должна срабатывать от вагонетки и размещена она будет над точкой остановки. Теперь ждем, пока нам дворф все это дело подключит. Начнем подключать наши механизмы. У нас нажимные пластины в коридоре уже подключены к переключателю с состоянием. И теперь нам надо их подключить к правой шестеренке таймера, чтобы они запускали таймер, когда одна из пластин была активирована. Подключаем все к правой шестеренке. Теперь нажимную пластину таймера, которая будет нажата после того, как таймер отсчитает нужное количество дней, мы подключим к правой шестеренке переключателя с состоянием. Таймер будет его сбрасывать и, соответственно, будет опускать мост. Теперь дождемся, пока дворфы все это дело нам подключат. И какая здесь логика работы?
у нас вагонетка имеет маршрут с одной точки остановки на физической точке остановки, где она сейчас стоит. Dwarf ее будут выталкивать на ролики, и она будет между роликами зациклена и постоянно находиться в движении. Dwarf движущуюся вагонетку не могут взять, чтобы переместить на ее точку остановки, поэтому она будет здесь двигаться ровно до того момента, как отключится правый механизм и правый ролик, соответственно. После этого она наедет на точку остановки, запустится отсчет времени. Dwarf ее по окончанию отсчета вытолкнут, в нашем случае на сервер, на нажимную пластину. Она вернется на маршрут и будет ездить на нем до следующей активации. Запустим механизм. Его надо предварительно активировать. И установим правило. Dwarf выталкивает тяжку на сервер, когда она пустая. Допустим, мы хотим, чтобы дверь, подъемный мост у нас был закрыт 2 дня после того, как в коридоре кто-то появился, а потом автоматически открылся. Так, механизм запущен, переключатель левый сбросился, мост опущен. И сейчас у нас коридор готов к появлению противников. Посмотрим схематично, как у нас выглядит подключение, чтобы было понятно, что к чему подключено. Далее будет схема, на которой указаны, какие механизмы к каким пластинам подключены. Теперь попробуем посмотреть, как это работает в деле. И нажимные пластины в коридоре сейчас у нас настроены не на противников, а на союзников. И они сработают, если на них дворфы наши наступят. Призовем сюда военный отряд. И посмотрим на таймер. Вот видно, что тяжка съехала. Мост у нас был поднят довольно быстро. И теперь у нас пошел отсчет 2 дней. Допустим, у нас ушли враги отсюда. Или они попали в ловушку и ушли в Вальгалу, так сказать. И коридор стал безопасным. Таймер можно на очень большой промежуток времени поставить, там, не знаю, на месяцы, если нужно. И просто дождаться, например, пока осада уйдет. Вариантов много. Вот таймер перезапущен, и у нас опять все готово. И проход открыт. Попробуем таймер поставить 1 день, чтобы он чуть быстрее срабатывал. Посмотрим, что будет, если у нас враги остаются на нажимных пластинах. То есть будет здесь какое-то ложное срабатывание или нет. Сделаем здесь дворфом маршрут, чтобы они по пластинам ходили. В механизмах важно проверять, чтобы когда механизм остается активирован внешним сигналом, он продолжал корректно работать, то есть сохранял состояние свое текущее. Вот видно, что мост даже не начал опускаться. Это очень важно проверять, потому что можно сделать ошибку в сложных механизмах, и будет какой-нибудь промежуточный у него статус, когда пластины были нажаты, мост, например, опустился, и все перестало вообще работать. Ну, тут, как видим, все стабильно срабатывает. На входе у нас дверь. Мы, допустим, хотим, чтобы мост остался закрыт, и не хотим отключать механизмы или блокировать вагонетку. И вот мы можем закрыть дверь и держать его поднятым сколько угодно долго. На этом все. Это полезный вид таймера, который срабатывает не в произвольный момент времени, а строго в заданный и отсчитывает нужное нам количество дней. Используйте его в своих автоматизациях. Спасибо всем за просмотр и пока.